Сегодня расскажем про Скриптаун. В мультфильме Скриптаун. Скриптаун — это город на юге континента. У него есть сильная природная защита — это скалы. Они огромные и обвивают весь город. Нумеруются от 1 до 10 по размеру. В Скриптауне достаточно сильные скриперы, но людей мало, поэтому город один из самых слабых. Также там большой процент зараженных вирусом Бога. Целых 3. Это олово, рыбник и ножи. Тут они без одежды. Ходят в броне 1 и 2 уровня. Оружие у них настолько разное, что я даже пытаться рассказать про это не буду. Также там большой процент населения роботов, таких как Барли или Тритон. Также есть много полностью механических роботов, а не полуорганических, как эти. Их в основном делает олово. Всем пока.